Рада приветствовать всех любителей вязания. Этим видео хочу открыть новый цикл роликов «Мастерство в деталях», где буду делиться с вами всякими полезностями, хитростями и интересными элементами вязания. Если вам будет это интересно, я буду делать это на регулярной основе. А сегодня хочу показать вам, как сделать аккуратно и красиво скругление в вязаных изделиях. Это может быть горловина, пройма, низ изделия, плечо или же другие элементы, если фасон изделия очень такой замысловатый, скажем так. Везде можно применять будет этот прием, потому что, как известно, мастерство оценивается именно по изнаночной стороне изделия. И вот когда красиво, ровно выполнены какие-либо элементы, и изнаночная сторона смотрится очень привлекательно. Вот как это выглядит с изнаночной стороны. Идеальный ровный срез. На примере горловины классической это убавление 5, 3, 2, 1, 1 и через 1. А вот как выглядит вот такое. Здесь получается оно такое узловатое, хотя тоже достаточно ровное, но вот все-таки согласитесь, когда ровно, красиво, гладко все, и когда узелочки выглядит изнаночная сторона по-разному. Для показа я набрала 30 петель, так как хочу показать убавления, как делаются с лицевой и с изнаночной стороны на примере проймы, чтобы также получался вот такой бесступенчатый закрытый край. Итак, я провязала произвольное количество рядов. Этого будет достаточно, чтобы все показать. Начинаю закрывать петли, как обычно. Можно это делать вот таким вот образом. Можно петли закрывать, провязывая 2 вместе, и петлю переносить, возвращать на левую спицу вот таким вот образом. Я закрыла 3 петли. Далее вяжу лицевыми до конца ряда. Заканчиваю ряд вязать обычно. Делаю кромочную, переворачиваю вязание на изнаночную сторону и начинаю закрывать по этой стороне. Также закрываю обычным способом или же вот так, перебрасывая предыдущую петлю через провязанную, или же убавлениями 2 вместе, кому как удобнее. 2 петли я закрыла, и 3-ю вот таким способом я закрою. Также закрыла 3 петли и вяжу до конца ряда, провязываю все петли ряда. Вот провязываю последние 2 петли, кромочную же не провязываю, нить перед работой, и кромочную просто переношу на правую спицу. Вот так это будет выглядеть. Переворачиваю работу лицевой стороной. Первую петлю я просто снимаю кромочную на правую спицу, вторую также снимаю на правую спицу и перебрасываю кромочную через лицевую петлю. Чуть-чуть подтягиваю ниточку, но не сильно затуживаю.
Провязываю следующую лицевую и перебрасываю через нее провязанную петлю. Далее вяжу лицевыми до конца ряда, не довязывая кромочную петлю. Последнюю петлю провязала, кромочную нить за работой, кромочную просто перенесла не провязанную на правую спицу. Переворачиваю работу изнаночной стороной и делаю те же самые манипуляции. Нить перед работой у меня, переношу на правую спицу кромочную и первую петлю. Вот таким образом. И кромочную перебрасываю через лицевую петлю, не провязывая ее. Далее вяжу одну изнаночную и через нее перебрасываю провязанную петлю. Я закрыла 2 петли. Видите, вот выравнивается край, это уже видно. И также вяжу до конца ряда, не довязывая одну кромочную петлю. Я провязала все петли, у меня на левой спице осталась только кромочная, у меня изнаночная сторона, нить перед работой и кромочную просто переношу на правую спицу. И вот таким образом продолжаю делать убавление, закрытие петель, любое количество, неважно сколько вам нужно закрыть. Я показала вам на примере 3, 2. Давайте сейчас еще покажу на примере одной петли, как это делается. Также переношу на правую спицу кромочную и одну петлю. Кромочную перебрасываю через лицевую петлю вот таким образом. Это я убавила одну петлю. Дальше продолжаю вязать лицевыми петлями. И после провязывания петли чуть-чуть подтягиваю ниточку при любом убавлении. Видите, вот такой край, такая красивая косичка получается при таком способе убавления. Сейчас еще покажу вам изнаночную сторону. Нить за работой, так как у меня лицевая сторона. Я переношу кромочную просто на правую спицу, не провязывая ее. Разворачиваю работу изнаночной стороной и на правую спицу переношу кромочную и одну изнаночную петлю. Нить перед работой у меня. Перебрасываю кромочную через изнаночную петлю, это и будет одно убавление. Чуть-чуть натягиваю ниточку, но не сильно, затуживаю ее и продолжаю вязание. Вот такой нехитрый способ закрытия петель. Вот как они выглядят с обеих сторон. Я считаю, что он выглядит намного эффектнее, аккуратнее и интереснее смотрится с изнанки, нежели ступенчатое закрытие петель. Это было все, что я хотела вам сегодня показать. Мне будет интересно узнать, каким способом вы закрываете петли. Вот таким сглаживанием или ступеньками. Если вы узнали что-то новое, мне будет очень приятно. Спасибо, что провели это время со мной, и до встречи на канале.